подготовили пол. Устанавливаем маяки. Профиль маячковый 10 мм. Сначала на точки. Раз, два, три, 4 точки. Потом вымеряем эту горизонталь, эту горизонталь. В общем, все делаем по горизонту. Также перепроверяем, где у нас выше пол, где ниже, чтобы сразу же ориентироваться на плоскость пола и где какой слой должен быть. Так, по факту у нас получается, что эта часть этого помещения выше, а здесь у нас ниже. Нам самое главное, здесь в самых кабинах есть бетонный плинтус, в котором есть арматура, его не сбить, лучше это залить стяжкой и будет идеально ровно. Сначала маяк устанавливаем чуть выше, и сейчас его будем утапливать в уровень. После того, как наморозили, еще раз перепроверяем плоскость и уровень нашего маяка. И все то же самое повторяем с боковыми маяками. Все окей.